Пьерса. Привет. А что так далеко сидите? Может, двигайте стулья поближе сюда? Дима, там оркестровая яма. Просто оркестр плохой, и вот его накрыли, чтобы он никому не мешал. А, это юмор у тебя. А знаете, почему он так шутит? Потому что он юморист. Поаплодируйте Максим Ярица. Главный юморист. Дмитрий, зови следующего юмориста. Естественно. Дорогие друзья, хочу пригласить на эту сцену еще одного юмориста, и он тоже из нашей команды. Не какой-нибудь левый там с улицы человек. Решили левых не брать сегодня. Андрей Борисович Рожков! Здравствуйте, добрый вечер. Здравствуйте. Привет. Здравствуйте. Здравствуй, Андрей. Здравствуйте. Не буду вас долго мучить. Приглашаю на сцену нашего главного танцора. А кто у нас главный танцор, как вы думаете? Прикваткин Дмитрий! Вот он! Добрый вечер. Здорово. Ну не понял, что ты? Не знаю. Давайте, если попросить, он станцует. Давайте попросим! Трезвый не могу понять. Что-то не настроение сегодня, обычно ладно. танцует. Сейчас на эту сцену выйдет человек, которого, если вы попросите, он подтянется раз 200 или отожмется пару тысяч раз. Потому что такого бицепса и трицепса нет ни у кого из нашей команды. Сергей Исаев, ваши аплодисменты! Добрый вечер, Малков! Добрый вечер! Добрый вечер, друзья! Здравствуйте, первый ряд! Вы сегодня очень почему-то далеко от нас отсели, но, надеюсь, сегодняшний прекрасный вечер, наши горячие сердца и ваше гостеприимство уберут это расстояние, которое сейчас между нами. И сейчас я приглашаю на сцену самого молодого участника нашего шоу, но самого горячего, самого поющего. Встречайте, Вячеслав Мясников! Добрый вечер, здравствуйте! Здравствуйте, Пьерса! Привет, Малков! Но очень приятно видеть полный зал, очень приятно. Вы знаете, мы вчера были в Саратове, а у меня есть такая штука интересная в часах, называется шумомер. И вот в Саратове у нас вчера было 92 децибела. Сможем мы побить Саратов, а? Давайте, на счет 3-4, поехали! Да, поздравляю, 95 децибел, поздравляю, Пенза, вы молодцы. Ну, ты сказал, самый молодой? Серега, это неправда. Вот сколько раз я это говорю, мы ровесники в нашем коллективе. Я не устаю это повторять. Ровесники, нам одинаковое количество лет. Просто мы выглядим по-разному. Видно, да? Видно. Я объясню почему. Дело в том, что я не пью, а они пьют. И причем, чем дальше... Подожди, а танцор-то у нас Здесь мы достигаем пика. Танцора-то поставим на место. Вот пик. Вы знаете, ну а сейчас, в свою очередь, я хочу пригласить на сцену самую прекрасную половину нашего шоу. Как вы думаете, кто это? Правильно, Юлия Михалкова! Можно просто ничего не говорить, посмотреть и все. Она даже без микрофона выходит. Нам приходится говорить, а ей просто постоять, посветить красотой. Вы знаете, Юля, она Робин Гуд нашего коллектива, она отбирает деньги у богатых и отдает их Дольче и Габбани. Как и многие женщины в преддверии 8 марта. Но вы знаете, по нашим аплодисментам я понял, что кто-то пришел посмотреть только на Юлю, верно? Верно, Пенза? Верно. А кто пришел посмотреть только на Андрея Рожкова? А кто пришел посмотреть только на Дмитрия Прикоткина? А кто пришел посмотреть только на Максима Ярицу? А на Сергея Исаева? А на Дмитрия Соколова? А на шоу «Уральские пельмени». Здравствуйте! Привет, Малков! Какие классные друзья. Вы знаете, ну, действительно странно, 1 марта в Пензе снег, вообще Пенза всегда меняется. Но вот мы тут за кулисами обсуждали, знаете, что неизменно в вашем городе? Таких городов несколько, но вот в вашем точно. Что, вам наверняка все говорят? Нет? В преддверии Международного женского дня. Ну, видимо, вы привыкли к этому. Красота пензенских девушек. Пойдешь по улицам, давайте поаплодируем этому шикарному факту, и каждый город может похвастаться.
скоро вот мы на гастролях, а значит все холостые. Нам интересно, сколько пришло девчонок посмотреть на нас не как на артистов, а как на мужиков просто. Вот, девчонки, поднимите все руки, кто пришел сегодня на концерт, кто пришел со своим. Ну вот честно. Ну, немного, нормально. А кто со своим мужем пришел? Тоже есть такие, да? Ну, тоже не все. Все шансы. Ага. Друзья, вы знаете, обычно мы показываем любимые ваши номера, которые просите повторить через интернет, но сегодня решили в нашем очень любимом нами городе, повторюсь, показать ваши любимые номера. И спросить не в интернете, а у зала. Вот сейчас давайте конкретно, да? Кто поверил в Шумомер Славин? По часам. Кто поверил? Есть ли хоть один? Ну вот один поверил, и то хорошо. Вот вы сейчас хором все скажете свой любимый номер. Славин Шумомер за кулисами определит большинство лучших номеров, и мы их все покажем. Договорились? Подготовьте каждый свой номер любимый, и сейчас на 3-4 хором скажете. Готовы? 3-4! Ну вот, Слава. Все? Готовы? Дорогие друзья. Но начнем мы, конечно же, с другого номера. Вы знаете, грядет праздничный, самый лучший праздник весны, 8 марта. Но все-таки давайте не забывать о мужских праздниках. Да, недавно отгремело 23 февраля. Мы хотим немножко порадовать мужчин. Что самое любимое для мужчин? Конечно же, футбол. Итак, давайте представим себе, что перед ответственным матчем наши два самых лучших футболиста, это, конечно, братья Березутские, не могут заснуть в гостиничном номере. Что-то даже матрасов нет вообще. Нормально. Хорошо. Минут 20 концерта можем так быть. Вась, ты спишь? Нет. Я тоже нет. Что-то боязно, что-то вообще. Вась, как думаешь, выиграем завтра, нет? Не знаю, как вы, я точно выиграю. Не в футбол, так в тотализатор. Вась, ты что, на них поставил, что ли? Леша, у меня 2 детей. Ну да. Тут ты ни разу не промахнулся. Вась, Чего? а ты видел, как Месси играет? Видел. Вот бы нам всем так играть. Мы и так все так играем. Все, как он один. Вася, ты бутсы снял? Нет, конечно, зачем? Я тоже нет. Все-таки круто такие традиции спортивные. Хоккеисты в плей-офф не бреются, футболисты перед матчем бутсы не снимают. Да какие традиции? Просто в бутсах завтра подольше можно поспать. Ой. Вась, слушай, я, конечно, не все понимаю в футболе. Ну так, тренер говорит мой. Ну что я точно не понимаю в футболе? Вот эти дети для чего нужны, которые нас на поле выводят перед матчем? Они в футболе какую роль играют вообще эти дети? Ну для кого как? Кто-то не знает, где выход на поле. Я вообще боюсь без детей выходить. А Кенфеев просто плохо видит. Надо, чтобы его кто-то до ворот довел. А то он может в чужие встать. Вася, ты с Рональдо дружишь? С Рональдо? Где я с ним подружусь? А я подружился в соцсетях. Да ладно? Да это фейк, наверное, какой-нибудь. Какой фейк, что ты говоришь? В Одноклассниках. Фейк. Правда, он мою дружбу что-то уже 5-й раз отклонил.
Вот будем, если вместе играть, догони его на поле под задницу. Догони сначала. Мужики! Мужики! Ты что, Игнашевич? Тебе что надо? Есть запион! Какой запивон, завтра игра, ты что? Только за кусок. О, Леха, а ты что тут делаешь? Ты ж не в составе, Васька играет. Ты не знаешь, какую мы схему придумали с Васей? Нет. Он выходит, бегает, устает. И незаметно я вместо него, лицо-то одинаковое. Потом я устаю, он вместо меня, незаметно. Потом он устает, я вместо него. Потом я устаю, он вместо меня. В конце говорят, нифига себе, Березутский красавец, бегает как лось вообще. Ему бы еще мяч, и цены бы ему не было. А? Крутые мы. Да? Тупые вы! Что тупые-то? Чего тупые ты? Так вы вдвоем за одну зарплату бегаете. Еще и без мяча. Брутто ragazzi! Атас капелла. Нет. Tomorrow football! Alla команда бухала! Игнашевич! А ну, пойдем! Тренер, только не по ногам, не по ногам. Завтра дискотека после футбола. Я там лишь не играть куда? Вась, слушай, а ты эту капеллу понимаешь вообще? Нет? Я вообще не понимаю, что он говорит. А откуда ты знаешь, что он хочет от тебя? Я просто на разминке начинаю все упражнения делать подряд. Если он перестает орать, значит я угадал. Ну, Вась, что? а помнишь, ты гол забил? Помню. Вась, а расскажи, как это? Я тебе 100 раз рассказывал. Вась, ну расскажи, ну. Леша, так не рассказать, надо забить, вот сам тогда поймешь, как. Забить. Как с такими бутсами-то забьешься, не знаю. Леха, слушай, давай, короче, так. Завтра на 90-й минуте, если счет будет 3-0, можешь в наши ворота забить. в чью пользу? Там уже без разницы. 3-1 выигрывать или 4-0 проигрывать. Понял? Вот так. Понял. Да не, ну как, я в свои не забью, ты что? Там Акинфеев. Ну. Ты так говоришь, как будто Акинфееву не забивал никто никогда. Акинфеев? Тем более он же не будет от тебя ждать. Как влупишь ему в девятину совсем. Все, маха лупи только еще. Все, давай спать, а то уже с одетыми бутсами мало времени осталось. Оле, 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 оле. Заткнись. Россия. Леха. Вперед. Оле, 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 оле. Россия. Вперед. Оле, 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 оле. Россия. Вперед. На следующий день сборная России выиграла матч со счетом 3-1. Музыкальная страничка. Это, конечно же, песня Международному женскому дню, но она для мужчин. Итак, для вас поет серый кардинал русского шансона Дмитрий Соколов. Все мужики в своей жизни хотят лежать на диване, газеты читать, смотреть футбол, в баню ходить, и чтоб было поесть и попить. Этого трудно добиться, этого трудно достичь, но все мужики точно знают, что делать. Надо всего лишь купить розы, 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 пропуск в счастливую жизнь. Розы,
розы, розы, розы, розы. Один раз купил и весь год на диване лежи, плюй в потолок, разбрасывай носки. Свинячка, нефиг лениться, встань утром пораньше, сходи на цветочный базар. Купи, чтоб она обалдела от счастья, красный лепестковый товар. Но есть способ лучше, ребята, есть вещь, чтоб жену катать. Ее ты купил, и теперь точно сможешь лет 100 на диване лежать. Шуба, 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 пропуск в счастливую жизнь. Спасибо вам, Норка и Соболь, что за пацанов впряглись. Вы шкуры свои отдали, чтоб наши шкуры сберечь, чтоб жизнь наполнить футболом, согреть теплом банных встреч. Теплом банных встреч. Дмитрий Соколов со своей 8-мартовской песней «Года». Ну что ж, друзья, наверняка многие из вас в этом зале изучают иностранные языки, хотя непонятно зачем, санкции, учи китайский, да и все на самом деле. Зачем нам? А кто на самом деле владеет французским, например? Ну так, чтобы... Вообще ни одного? Не, понимаешь, что французы. Хорошо, английским. Вот 2-3 человека. Так, немецким. Немцев еще меньше. Русским кто владеет? В совершенстве. Отлично, молодцы. Друзья, на самом деле я не зря сказал про японский и китайский. Действительно, очень сложный язык. И чтобы его побыстрее выучить, доставайте свои блокнотики, бумажки, ручки, потому что сейчас на этой сцене появится настоящий учитель японского языка. Встречайте! Переводчик, да? Японский знаешь? Значит, слушай меня, переводчик, слушай меня внимательно. Сейчас приедет, значит, с Японии человечек один, человечек маленький. Бизнесмен японский, будешь переводить все, что я буду говорить. Ты понял перевод? Ты меня понял или нет, переводчик? Будешь все переводить, понял? Будет все переводить, что я буду говорить. Ты понял? Понял меня, да? Ну все, смотри, вот. О, пожалуйста. Это, sit down, типа, please. Кое-что понимаю, понимаешь? Короче, значит, такие дела. Я рад, что вы, значит, приехали нам на нашу землю. Еще раз. Я рад, что вы приехали к нам. Я надеюсь, что вы вместе ты и я найдем точки сопри. Ты что творишь? Я с человеком общаюсь, ты что лезешь? Помолчи немножко, понял? Значит так, я тебе говорю, значит, мы приехали, значит, и вы приехали. Ты что лезешь-то? Я тебе говорю, с человеком общаюсь, ты поверх меня, что-то лепишь вот это своим ультразвуком. Я говорю, что помолчи просто, ты меня, видишь, нервируешь, я даже двух слов связать не могу. Помолчи, посиди, помолчи, понял меня, понял или нет? Что он сейчас говорит? Он говорит, не понимает ничего. Да потому что ты лезешь поперек меня. Я человеку говорю за дело, а ты лезешь поперек меня.
трешь, мнешь, все это такое. Вот он что-то говорит, смотри, вот. Слоника показал, смотри, вот. Вот что это? Зубочек или мороженку показал, смотри. Вот, губы шевелятся. Я ничего не понимаю, вы орете все время. Влезет в рот тебе. Послушай меня, чувак. Значит, будешь переводить сейчас. Каждое мое слово будешь переводить, ты понял? Каждую мою буковку будешь переводить. Каждое мое движение, чтоб он понял. Ты понял меня? Понял? Чтоб он все понял, чтоб все, что я делал, он все понял. Ты понял? Ой, вот трудно-то с вами. Значит так. Передай этому узкоглазому. А ты губы зубазова. Ты что творишь, гадина? Вот ты с ума довела. Ты что, берега попутал? Да вот это потом. Ты что, хочешь, чтобы я тебя сейчас убил, что ли? Вот это вот ты как потрясен. Я тебя просто разорву на части. Вот это ну вот отрясен. Что это с японцем? Что, сердце? Что, прихватило? Принеси ему чай. Ну, лосая. Куда ты пошел, сади? Чай принеси, говорю. Да, тот шеф тебе. Понимаешь? Нам надо, чтобы вот так говорится. Вот так. Ты понимаешь, япошка, не понимаешь? Дай ему чаю. Вот это самое. Ну-ка, извинись. Что ты скачешь? Сядь на стол. Извинись, я говорю. Что ты прыгаешь? Сядь на стол. Ой, ё-моё. Васясь. Ладно. Васясь. Ну что ж. Васясь. Ну все. Васясь. Сейчас я тебя убиваю. Хватит его взять. Тебя буду резать на мелкие части. Не думай, нельзя, но васясь. Дядя, ты вытрясал. Ну, вот это, ну, вот это. Вы собакам скорее. Чё ты у меня поревешь горючими слезами? Вот это, ну, это, Так, япошка, тебе вообще не обязательно смотреть на это. Закрой лицо. Не подглядывай. Подарок. Значит так, переводчик, слушай меня, короче. Если сейчас у меня сделка сорвется, если сейчас из-за тебя у меня сорвется сделка... Кто балкон не закрыл? Вот черт, а? Так, японец сорвался. Китайский знаешь? Телефон есть? Дай сюда. На. Разговаривай. По-китайски говори. Добрый вечер. Куда? Мой китайский товарищ звонит тебе. Русский бизнесмен Антон Сидорчук. Вот что я тебе хочу сказать. Долбаный узкоглаз, ты мне стул испортил. Ты что сказал? Ты что сказал? И когда поступает звонок, они просто между собой как-то соединяются, я могу спокойно разговаривать. Знаешь, как удобно. Вот позвони. Звоню.
Ничего не идет. У меня идет. Ну, у меня не идет. О, дозвонилась. Алло, здравствуйте. А запишите меня на завтра на маникюр. Хорошо, спасибо. Ты что делаешь-то? Ты мне звони. А чего я тебе-то буду звонить? Ты что, маникюр делаешь? Ничего не надо. У самого ничего не получается, на мне срывается. Алло, Макс, здорово. Славка, да. Слушай, ты можешь меня сейчас набрать? Ну, я тут одну штуку настраиваю, мне проверить надо. Давай, жду. Сейчас. Сейчас. Вот. Смотри, идет гудок. Я ничего не делаю вообще. Смотри, просто ничего не делаю. Просто нажимаю вот эту кнопочку. Оп. Алло, привет. Занят? Ну так. Можешь говорить? Ну, не знаю. Что, не можешь говорить? Ну, могу. Так можешь или не можешь? Алло! Алло! Со связью что это? Алло! Что ты алёкаешь? Я тебя хорошо слышу. Алло! Ладно, я перезвоню. Это кто был? Где? Звонил кто? Это дети, видимо, какие-то. Какие дети? Балуются, не знаю, маленькие какие-то. Откуда у детей твой телефон? Ну так, с сайта, я думаю, с интернета, где еще-то взяли. Ну, лыжи я продавал, помнишь, лыжи? Продавал телефон, указывал, лыжи купили, телефон остался. Ты посмотри, что намело, А вот смотри, коммунальщики, вот куда смотрят? Вот как вот ездить? Вот как... Слава, ты что несешь? Мы на парковке накрытой стоим. Возьми. Что взять? Телефон возьми. Нет, телефон небезопасно за рулем. Это я приеду домой и там потом... Возьми, я сказала. Я еще не разобрался с кнопками. Я уже разобралась. Алло, Славян, привет, Макс. Как хорошо, Макс, что ты позвонил. Ага, слушай, что просил позвонить? Дело в том, что я тут связь настраиваю громкую. Мне нужно было проверить вот это. У вас второй входящий вызов. Ага. Ну понял, все, пока. Подожди, Максим. Ага. У меня важный вопрос еще был. Давай. Как там погода? Где? На улице? На какой? На любой? Ну не знаю, на Суворова нормальная погода. Все? Ну нет. Ну давай, что, У вас второй входящий вызов. Подожди, Макс, погоди, а вчера какая была? Погода? Да, погода, да. На улице. Ага. Нормальная была погода, Слава? Да. Все? Нет, а не знаешь, это долго такая продержится? Славян, ты что, там прогноз погоды ведешь, что ли? Все, прости, не могу говорить, пока. У вас второй входящий вызов. Алло, сейчас слышно? Ну да, слышно. Что не звонишь? А почему я должен вам звонить вообще? Ой-ой-ой, как мы официально. Ты что, обиделся, что ли? На что мне на вас обижаться? Ты что, не один, что ли? Ну мы мы в магазин поехали. С кем это ты в магазин поехал? С родственником. С братом? Нет, не с братом. С сестрой? Нет. С мамой? А с кем тогда? Ты же говорил, отец у тебя пьет. Жена к очку ушла. Ну как ушла? Мы общаемся. А это кто? Это Коля? Нет, это Слава. Ой, извините, я ошиблась. Это что было? Ну, незнакомая какая-то, ты же слышала, ошиблась. А ты что тогда такое нес, если она незнакомая? К какому я качку ушла? Какой отец у тебя пьет?
Слава, мы с тобой 12 лет женаты. Мы просто общаемся. Ну так, ну, мы же разговариваем же ночью. Я родственник? Ну так 12 лет живем, ну практически, ну... Слава, это что такое? Это кто? Почему она тебе звонит? И тебе правду сказать? Да хорошо, я тебе скажу правду. Вот эта, которая звонила, она вообще незнакомая. Я ей просто денег заплатил, чтобы она позвонила именно в это время, когда ты будешь сидеть в машине. А еще, если ты не заметила, я купил духи женские. Перед тем, как домой зайти, я брызгаюсь, чтобы ты почувствовала чужой женский аромат. Еще я помаду купил, рисую на рубашке, вот так вот, губы женские. А знаешь, для чего все это делаю? Чтобы ты меня ревновала. А значит, еще больше любила, ценила и боялась потерять. Правильно, мужики? Для этого ведь мы... Мужчины, так вы это все специально делаете? Какие же вы глупенькие. Мы и без этого всего вас ценим, любим и боимся потерять. Иди сюда. Алло, Слав, привет. Говорить можешь? Мой уехал, квартира свободна. В общем, неделю можем у меня зависать. Это-то кто? А вот это точно дети. Я не знаю, мне покурить надо сходить. Слава, ты куда на перекрестке-то выскочил? Потом, Юля, дома. Дальше давайте, Ирина Михалкова.